Okay, let's just have a word of prayer before we begin. Давайте помолимся перед тем, как начнем. Father, open our hearts and minds. Отец, открой наши разумы, наши глаза, сердца, чтобы мы увидели, чему учит нас Твое Слово. That we may understand the possibilities we have. Чтобы мы поняли те возможности, которые мы имеем. To see healing and growth in чтобы the lives видеть of us, исцеление in our own lives, и рост в наших жизнях и в жизнях других людей. Father, we thank you that you will help us now. Отец, благодарим за твою Through помощь. Your Holy Spirit, через Духа твоего Святого. Во имя Иешуа. Amen. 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 Okay, we're looking at what is biblical counseling or pastoral care. Мы говорим о библейском консультировании или пасторской опеке. Okay, these terms are interchangeable. Это взаимозаменяемые термины. So you have to listen a bit carefully. Поэтому okay, будьте what внимательны. Are the objectives? Каковы возражения? What is the actual objective in any form of pastoral care or counseling? Каковы возражения в отношении пасторской опеки или консультирования? The thing about biblical counseling objectives is that it's very unique. Касательно консультирования, возражения уникальны. And I find also quite intriguing. You mean objections when you confront something, right? No. What do you mean objections? Objections. I didn't say anything about objections. I said what I think is it is also no, no. Before you were talking about objections. No. Biblical counseling objectives. Sorry. Isn't object? Sorry. Because I'm. Okay, I'll explain you later why I thought objections. Объекты библейского консультирования. Okay, what's your goal? What is your aim? Yeah. What are you going for? I'm sorry. Okay. As far as biblical counseling is concerned, they're very unique, and I also find them intriguing. Объекты консультирования они очень уникальны. What is the end result that we want for people? Какой конечный результат, которого мы хотим добиться в консультировании людей? Do we just want them to fulfill their potential as a human being? Мы хотим, чтобы они достигли своего исполнения своего потенциала как люди. Do we want them to follow the Ten Commandments? Мы хотим, чтобы они исполняли 10 заповедей. Or do we want them to be like our favorite preacher? Или мы хотим, чтобы они были похожи на наших любимых проповедников? Билли Грэм or Рейнхард Бонкер? Билли Грэм или Рейнхарда Бонке? Or to get in touch with their emotions? Или мы хотим наладить связь с их, чтобы они наладили связь со своими эмоциями? Lots of these are the objectives of the secular counselor. В основном это объекты именно мирского консультирования. They have very uncertain goals. Там цели весьма размыты. But when we look at what Scripture tells us, но когда мы рассматриваем то, что говорит нам Писание, we see that the ultimate aim is to be like Yeshua. Мы видим, что конечная цель это заключается в том, чтобы люди были похожи на Иешуа Мессию. So what I want to do now is to go through a few texts so that we will get some understanding of how we will achieve those objectives. И сейчас я хочу, чтобы мы рассмотрели тексты, которые помогут нам понять, как достичь этих целей. I want to take some biblical concepts and words. Я хочу, чтобы мы также рассмотрели библейские концепции и слова, if you take them together, и которые, если соединить вместе, they form a picture of the goal of biblical counseling. Формируют картину библейского консультирования. Okay. So, the first counseling objective. Первый объект консультирования. Transformation. Это изменение или преображение. Paul wrote in 2 Corinthians 3, verse 18. 2 Коринфянам 3:18. But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as from the Lord the Spirit. Итак, все мы с непокрытыми лицами видим, словно в зеркале, славу Господа и преображаемся в Его образ от одной степени славы к следующей посредством Адоная Духа. What Paul is saying here is that one
objective should be to become more and more like Yeshua. То есть Павел говорит, что одной из целей этого преображения стать все больше и больше похожим на Иешуа. And this is done through the Holy Spirit. И это совершается посредством Духа. Transforming our lives. Дух Святой изменяет наши жизни. Our own lives. Наши собственные жизни. But also the lives of those we're trying to help. И также тех людей, которым мы пытаемся помочь. So the goal is. Итак, цель заключается. As we look at Yeshua. В том, что когда мы смотрим на Иешуа. And as we allow the Holy Spirit to work in our lives. И позволяем Духу Святому действовать в наших жизнях. We will become more and more like Him. Мы станем все больше и больше похожими на Него. The word Paul uses for transform. Is the combining of two Greek words. Слово, которое переводится как преображаемся, just a second. Преображаемся в его образ, это слово в греческом является сочетанием двух греческих слов. Meta, which implies a change, которое подразумевает перемену. And morphe, и morphe, which means form. Что значит форма? And in English we get the word metamorphosis. И отсюда появляется слово метаморфозис. Okay, it's a change that is taking place. It is a process also of change. То есть это процесс перемены, который происходит. The word stresses in this case a change in the inner nature. И смысл этого слова говорит о том, что это перемена внутренней природы. That outwardly expresses itself in character and conduct. Которая выражается посредством измененного характера и изменения поступков и поведения. One thing that you need to remember in counseling. И нам особенно нужно помнить в отношении консультирования. Is that you will never, ever, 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 ever change someone from the outside in. Что мы никогда, никогда, никогда не сможем изменить внешние признаки человека, и это повлияет на внутренние изменения. I cannot stress this enough. Я не могу в достаточной степени сделать акцент на этом. Many people try to bring change by governing the outside. Но многие люди пытаются произвести перемены в других путем влияния извне. We have rules and regulations. Например, создаются правила и какие-то рамки ставятся. And we think if we apply those rules and regulations, we will find change. И нам кажется, что если мы установим эти правила, то придут перемены. No, the only thing you will find is conformity. Mm-hmm. I got him again. Conformity. Conformity. You shape something in the way you want it to be. It becomes conform. То есть таким образом просто будет как бы внешние изменения или внешние признаки того, что все происходит в рамках. I don't know whether I've given you this example before, but let me give it to you anyway again. Приведу один пример. I think it illustrates what I'm trying to. Я думаю, что он как раз показывает то, что я пытаюсь вам донести. A father takes his son to church. Например, отец берет сына в церковь. And they're sitting somewhere at the back. И они сидят сзади. And the little boy stands on the chair or the bench. И ребенок становится на стул или на скамью. So that he can see what is happening. Чтобы видеть, что происходит. And the father turns to him and gets a little upset. Отец поворачивается к нему, он немного расстроен. And says, "Sit down." И говорит, сядь. The little boy says, "No." И мальчик говорит, нет. And then the father says, "Sit down." И отец снова повторяет, сядь. But I can't see, says the little. Но мальчик говорит, но я же не вижу ничего. The father says, "Sit down." Отец снова повторяет, сядь. The boy says, "No." Мальчик говорит, нет. So the father puts his hand on the shoulders of the little boy and pushes him till he's sitting Поэтому down. Поэтому отец ставит руку на плечо мальчика и усаживает его. Little boy turns to his father and мальчик says. Мальчик поворачивается к отцу и говорит. I'm sitting on the outside, but I'm standing on the inside. Внешне я сижу, но внутри я стою. This illustrates, I think, sometimes we do things to be conform. И мы иногда делаем вещи
какие-то, чтобы подходить под внешние правила. But actually we haven't changed on the inside. Но внутри не произошло никакой перемены. We are just doing it because it's accepted. И мы делаем что-то, потому что так приемлемо в той среде. What we're trying to do in counseling and caring for one another. Но в консультировании и заботе друг о друге. Is to bring around a change from the inside, which is permanent. Мы пытаемся совершить внутреннюю перемену, которая будет постоянной переменой, которая останется навечно. Okay. I will repeat what I just said. Еще раз повторю. The word stresses a change in the inner nature. Этот стих, который мы прочитали, он делает акцент на внутреннем изменении природы человека. That outwardly expresses itself in character and conduct. Что внешне выражается в характере и поведении. In other words, you do things because you're motivated from the inside. То есть человек начинает совершать определенные вещи, потому что у него есть внутренняя мотивация. Let me tell you something. Еще кое-что скажу. You are not yet like Yeshua. Вы еще не как Иешуа. So, if you thought you were, I'm sorry to disappoint. Если вы так думали о себе, то извините, что вас расстроил. But it is God's purpose that you would become. Like him. Но Божья цель заключается в том, чтобы мы стали как Он. If you are a counselor or you find yourself counseling, если вы советник или вы занимаетесь определенными чем-то связанным с консультированием, then your task is to cooperate with the Holy Spirit. Тогда ваша задача сотрудничать с Духом Святым. In what he is doing in the other person's life. В том, что он делает в жизнях других людей. Okay, in the next part I'm going to come to a few interesting observations. В следующей части я расскажу о некоторых наблюдениях очень интересных. Concerning this cooperation. Которые касаются этого взаимодействия. Okay. We need to be in tune with the Holy Spirit. We need to be in tune with the Holy Spirit. Мы должны быть на одной волне с Духом Святым. So that we can work together to produce a good result. Чтобы сотрудничать, чтобы получить хороший результат. Second objective. Второй объект. Conformed. In Romans 8:29. Сейчас. Дайте подумать. Romans 8:29. Пока давайте Римлянам 8:29. For whom he foreknew, he also predestined to become conformed to the image of his son. Римлянам 8:29. Just a second, please. Okay, can you find it? Romans 8:29. Just a second. Yes. Поскольку тем, кого он заранее знал, он предопределил преобразоваться по образцу своего сына, чтобы он мог стать первенцем среди многих братьев. This is not the same as conformity, okay? Don't get confused. То есть второй вот этот момент — это именно преображение. Okay. Первое было изменение, второе — преображение. The word used is symmorphozo. Слово, которое здесь используется, can you repeat the word, please? Okay. Symmorphozo. Symmorphozo. And it is to have the same form as another. То есть переводится оно как иметь такую же форму, как другая личность. So once again, it is referring to that change which makes us more like Yeshua. То есть, другими словами, у нас происходит перемена, которая делает нас похожим на Иешуа. Another word that's used here is the word image. Еще один образ, слово, которое здесь используется, это слово образ. Icon. Икона, icon. Yeah. It's the same as the icon, okay? То есть икона. In this context, though, it contains two ideas. И это слово подразумевает две идеи. Representation. Представительство. And manifestation. То есть представление и проявление. Okay? It does not carry the idea of perfection. Но это слово не несет значение стать идеальным. Okay, in our context, it represents, sorry,
In our context, Yeshua then represents who we are to be like. То есть Иешуа в этом контексте является тем, кем мы должны стать. And who we are to act like. И образцом нашего поведения. You could say, in other words, he becomes our example. То есть он становится нашим примером, what we need to look at. На который нам нужно взирать. Okay, we can conclude that the objective of biblical counseling. Нам нужно, то есть отсюда вывод, что объект библейского консультирования is to guide people to be like Yeshua. Привести людей к тому, чтобы они стали как Иешуа. Okay, if I'm counseling someone, my objective is not to make them all little Rogers. Если я консультирую людей, то моей целью не сделать их еще одними Роджерами. That would probably be the worst thing I could do. Это самое худшее, что я могу сделать. But I do want them to become more and more like Yeshua. Но я должен и хочу сделать их похожими все больше на Иешуа. Is not to make them like yourself or somebody else. То есть ваша цель не сделать их похожими на вас или на кого-то другого. But your objective is to bring them into that relationship where they in a relationship where they can be transformed to be like Yeshua. Но ваша цель сделать так, чтобы они преобразились в образ Иешуа. This makes him the ultimate end of our counseling process. То есть он является окончательной целью нашего консультирования. And one thing we need to remember is that process will not be completed in this lifetime. И нам нужно при этом понимать, что этот процесс преображения не окончится в нашем земной жизни. But that should not discourage us. Но пусть это нас не разочаровывает. Okay, sometimes you if you feel that the goal that you're aiming at is unattainable. Потому что если кажется, что цель она недостижима, then you could give up and say, okay, what's the use? Мы можем сдаться и сказать, какая тогда польза от того, you что мы to делаем. Avoid that in yourself, нужно избегать этого. But also in the one that you're trying to help. И также помогать людям, которых мы консультируем, также избегать этих разочарований. The idea is to complete that process as much as you can. Цель заключается в том, чтобы завершить этот процесс настолько, насколько мы можем. Okay, it was like when I was at school training to be an engineer. Когда я, например, учился, чтобы стать инженером, we would be given a project to make something. Нам было дано было задание сделать проект. And we were given a certain amount of time. И нам выделялось на это определенное время. Now the teachers knew that we could never complete that project in that given time. И преподаватели знали, что за этот отрезок времени мы никогда не могли закончить проект. But the object was to see how far could we get in the time that we were given. Целью было увидеть, насколько далеко мы можем зайти в развитии этого проекта. Here it's the same thing. Здесь то же самое. How much can we become like him? Цель, насколько ближе мы можем стать к нему, насколько чтобы мы все больше были похожи на него. Okay, the next objective. Третий объект или цель. Completeness. Это завершенность. In Galatians 1. Колоссянам 1. 28 and 29. 28-29. Paul confirms that his ministry involved the following. Павел говорит, что в его служении включены следующие моменты. And we proclaim him, admonishing every man and teaching every man with all wisdom, that we may present every man complete in Messiah. And for this purpose also I labor, striving according to his power, which mightily works within me. Мы со своей стороны, провозглашая о нем, предостерегаем, смело наставляем каждого со всякой премудростью, чтобы представить каждого человека как достигшего. И вот здесь вот это как раз слово завершенного или завершенного именно, то есть полноценного в единстве с Мессией. Именно для этого я усердно тружусь, направляя на это все свои силы, которые он во мне столь могущественно пробуждает. Okay, so we see here that Paul says,
This is my goal. То есть видите, да, Павел здесь говорит, вот моя цель. As far as possible, I could present those that God has given to me. Насколько возможно, я должен сделать полноценными тех, кого Бог мне дал. As complete as possible. Настолько, насколько это возможно. He has in mind the salvation and spiritual maturity of individuals. И сюда включается духовная зрелость и what was the first? Okay, he has in mind the salvation. Спасение и духовная зрелость тех, кому он служит. And spiritual maturity of individuals. Spiritual maturity means to be growing into the likeness of Messiah. Духовная зрелость подразумевает то, что опять же мы преображаемся в образ Мессии. So, the direction is defined. Направление мы поняли. And the destination. И конечный пункт нам известен. The next objective. Следующий объект или следующая цель. Is expressed in concrete, practical terms in the two great commandments. Он описан в конкретно в двух заповедях. Love between believers. И касается любви между верующими. Okay, and you are to love the Lord your God. Mark 12:30-31. Марка 12:30-31. Okay, and you are to love Adonai your God with all your heart, with all your soul, and with all your understanding, and with all your strength. The second is like it. You are to love your neighbor as yourself. И люби Адоная Бога твоего всем своим сердцем, всей своей душой, всем своим разумением и всей своей силой. И вот вторая, люби своего ближнего, как самого себя. Okay, in Galatians 5, verse 6, Галатам 5:6. You find an addition. Мы видим дополнение. When we are united with the Messiah, Yeshua, neither circumcision nor uncircumcision matters. What matters is trusting faithfulness, expressing itself through love. Когда мы в союзе с Мессией Иешуа, не имеет значения, обрезаны мы или нет. Истинное значение имеют доверие и верность, проявляющиеся в любви. And then also verses 13 to 15. И также с 13 по 15 стих. Okay, same chapter, Galatians 5:13-15. For brothers, you are called to be free, only do not let that freedom become an excuse for allowing your old nature to have its way. Instead, serve one another in love. For the whole of the Torah is summed up in one sentence: love your neighbor as yourself. Ибо вы, братья, были призваны к свободе. Только пусть эта свобода не станет поводом для того, чтобы позволить своему старому естеству добиться своего. Лучше служите друг другу в любви, поскольку суть всей Торы можно выразить в одном предложении: люби ближнего как самого себя. Если вы живы по-прежнему гневно спорите друг с другом и разрываете друг друга на части, берегитесь, иначе вы можете погубить друг друга. So your purpose in counseling also is to show your love. Итак, одна из целей консультирования — показать любовь. I think from my own experience I can tell you, if you do not have love for the one that you are trying to counsel. И из своего опыта могу подтвердить, что если мы не имеем любви к человеку, которого мы консультируем, you will not achieve any objective whatsoever. Мы не можем достичь ни одной цели. If you're going to counsel, the person has to trust you. Если вы хотите вести консультирование, человек должен вам доверять. Because otherwise they are not going to share what is really going on inside the heart. Иначе они не расскажут о том, что происходит внутри. Counseling also is a very how do I put this? In counseling you need to be a confidant. В консультировании мы должны быть уверенными. Yeah, do you get what that is? Someone you can confide in, someone you can trust. То есть должно быть доверие. Должен быть человек, который консультирует, он должен иметь доверие. And that's why it's also very important in the counseling process. Поэтому это очень важно в процессе консультирования. That what people share with you.
Важно то, что люди вам говорят. Stays with you. Что то, что они говорят, оно остается между вами. Okay. You don't talk about it with other people. Вы не говорите об этом с другими людьми. Lisa, my wife and I, we very often counsel together. Мы с женой часто проводим совместные консультации. And so we are sharing it then. То есть мы как бы распределяем вот эту нагрузку. But both Lisa and I also have private counseling. Но также у нас есть отдельное консультирование друг от друга. And we don't share what goes on. И мы не рассказываем друг другу, что там было. In those contexts. Because it's in confidence. Потому что это между нами. Между нами и теми людьми, кого мы консультируем. If you break that confidence, если эта уверенность, она нарушается, then that person will never trust you again. Этот человек больше никогда не будет доверять вам. I could tell you that from personal experience. Я могу вам сказать из личного опыта. And you will have lost the opportunity to help them. И тогда вы утратили возможность помочь. So you love them. Итак, нужно любить людей. Okay, the next objective. Следующая цель. Righteousness. Праведность. And holiness. И святость. We look now at a very critical part of Scripture to help us to understand this. Сейчас мы рассмотрим очень важное место Писания, которое поможет понять эту тему. We're going to go to Ephesians chapter 4. Ефесянам 5. And we're first going to look at the verses 22 to 24. С 22 по 24 стих. Okay. Then so far as your former way of life is concerned, you must strip off your old nature, because your old nature is thoroughly rotted by its deceptive desires. And you must let your spirits and minds keep being renewed. And clothe yourselves with the new nature created to be godly, which expresses itself in the righteousness and holiness that flows from the truth. Roger, did you say Ephesians 5? No, I said Ephesians 4. Sorry. Ефесянам 4, 22-25. Okay, Ephesians 4, 22-24. А потому, что касается прежнего образа жизни, вы должны избавиться от своего старого естества, поскольку оно полностью разложилось из-за своих обманчивых похотей. Вам, ваш дух и ваш разум должны постоянно обновляться. Облекитесь в новое естество, которое сотворено для благочестия и проявляется в праведности и святости, проистекающих из истины. Поэтому, отвергнув ложь, говорите правду каждый ближнему своему, поскольку мы, все мы тесно связаны друг с другом, словно органы одного тела. Okay, Paul talks here about putting off. Павел здесь говорит о том, чтобы снять с себя certain things, определенные вещи, то есть избавиться от определенных вещей other things, и облечься в другие. And that this process is then involves the mind being renewed. И этот процесс подразумевает обновление разума. Okay, the word renewed, слово обновление, ananeo, again, ananeo. На греческом звучит как ананео. It contains the meaning of repetition. И одно из его значений — это повторение. Intensity. Усердие. And reversal. Кардинальная reversal. Перемена. Uh-huh. Turning things around. So. То есть разворот. These are part of the objectives. Это части этих целей. You will need to repeat things. Потому что необходимо повторять определенные вещи. Never be afraid of that. Не бояться этого. Sometimes people have accused me of repeating things so many times, and I say, well, you probably need it. Иногда меня люди обвиняют в том, что я очень часто повторяю одно и то же, но я говорю, возможно, ребята, вам это нужно просто. Because we need to continually understand what God is trying to achieve in our lives. Потому что нам постоянно нужно понимать и повторять, что Бог хочет, чтобы мы достигли в нашей жизни. As I said, it also contains the idea of reversal, so there needs to be a turning around. Здесь также включена идея о том, что
то нам нужно развернуться на 180 градусов. But also on the other side it needs to be fresh and new. Потому что с другой стороны там должно быть обновление и свежесть. So you need to get rid of the things that are not functional or not profitable. Поэтому нам нужно избавиться от того, что не приносит пользу, от того, что не действует. And replace them with new, fresh things which are profitable. И заменить их свежими новыми вещами, которые приносят пользу. Okay. If we take these things together, если мы соединим эти вещи вместе, we can conclude that with vigor and repetition we are to make our mind fresh and new. Тогда получается, что вместе с этим повторением и разворотом мы будем содержать постоянно наше сердце в свежести и обновлении. Under the power of the Holy Spirit, в силе Духа Святого. And the Word of God. И Слово Божьего. Okay. What is in your mind? То, что в вашем разуме. Will eventually tumble out in your behavior. Оно проявится в итоге в вашем поведении. As a man is in his heart, says Scripture. Каков человек в сердце его? So he will be. Таков и он. You cannot change that. И это нельзя изменить. You can try and hide it. Можно попытаться спрятать это. But eventually it will become visible. Но все равно это станет явным. Okay. The Bible teaching about biblical counseling objectives. Библейское учение о целях консультирования indicates the categories of human experience that need change. Говорит об определенных категориях, которые нужно изменить. You can pick out some of these things which we need to get rid of. Можно взять определенные вещи, от которых нужно избавляться. In Ephesians chapter 4, из 4 главы Ефесян. Verses 17 to 21. These are the preceding verses. 17 по 21 стих. Это эти стихи идут перед тем, что мы только что читали. Okay. So let's go through that. Ephesians chapter 4. И давайте поговорим об этом сейчас. Verses 17 to 21. Therefore I say this, indeed, in union with the Lord, I insist on it. Do not live any longer as the pagans live. Should I read? Yeah, just read that piece. We're going to go through it section at a time. Okay. 17 стих. «Поэтому я говорю и даже настаиваю, будучи в союзе с Господом, чтобы вы не жили больше так, как живут язычники». Okay. The first thing that is here is that we need to be in union with Yeshua. То есть первое, что здесь говорится, что мы должны быть в единстве с Иешуа. Okay. Amos 3:3. Can two walk together unless they are agreed? Амоса 3:3. Разве пойдут двое, не сговорившись? The logical answer is no. И логический ответ нет. So if you want to walk with Yeshua, если вы хотите идти с Иешуа, you're going to have to learn to agree with him. Вам нужно научиться договариваться и соглашаться с ним. No, excuse me. Not argue with him. А не спорить с ним. Which is what we often do. Хотя это часто мы, okay. Мы делаем это часто. The second thing it says here is that we are no longer to live as the pagans live. Второе, мы больше не должны жить так, как живут язычники. Okay. Now, transforming that or transposing that into our society today. И если говорить, сравнивать это с современным обществом. Pagan basically means someone who doesn't believe, yeah? То язычники, по сути, это те, кто просто не верит в Бога сегодня. But I've said this before and I'll keep saying it. Our purpose is to not be conformed by the world. И наша цель не быть измененными миром. But to change the world. Но изменить мир. By what we do. Тем, что мы делаем. Okay. This is an important aspect. И это очень важный аспект. Especially in this time. Особенно в это время. When I look at the body of Messiah. Когда я смотрю на тело Мессии. In many different places. В разных местах. And I see conformity to the world. Я вижу, как люди преображаются в образ этого мира. There are so many things going on in the body of Messiah today, which I say do not belong there. Так много вещей происходит в теле Мессии, которые не принадлежат телу Мессии. And yet we are accepting them. Но мы их принимаем. We are not becoming radical.
И мы не мы перестаем быть радикальными, мы не боремся с этим. Мы не боремся за образ жизни по Писанию. Мы принимаем мирской образ жизни. Это должно измениться. Это истина, это правда для каждого из нас отдельно. Но если мы хотим помочь другим, это должно быть, еще раз повторю, правдой для нас, правдой жизни, но также правдой жизни для тех людей, которые хотят измениться и обращаются к нам за помощью. Okay, verse 18 стих. Their intelligence has been shrouded in darkness, and they are estranged from the life of God because of the ignorance in them, which in turn comes from resisting God's will. Их разум помрачен, они чужды жизни в Господе по причине собственного невежества, которое, в свою очередь, проистекает из неповиновения Божьей воли. Я не хочу, с другой стороны, говорить, что мы ничему не можем научиться у этого мира. But we have to be careful. Но нам нужно быть осторожными. Because it says here their intelligence потому is a dark intelligence. Потому что здесь написано, что их разум помрачен. What source does it come from? Каков источник их разума? It doesn't come from a life living with God. Источник их разума — это не жизнь в Боге. It comes from basically from a life that is influenced through the devil. Это жизнь, на которую влияет дьявол. It says here also that they do not have the life of God. Также здесь написано, что они не имеют жизни в Господе или жизни Господа. We need to have the life of Messiah. А мы нуждаемся в том, чтобы иметь жизнь Мессии внутри нас. The living water. Живую воду. Light of life. Свет жизни. They are ignorant, it says. Здесь написано, что они невежественны. What are they ignorant of? В чем их невежество? Very often they're ignorant of the fact that God exists. Часто оно заключается даже в том, что они не верят, что Бог существует. And that he is the creator. Что он творец. And they're ignorant of any form of life which is governed by God's purposes. И они невежественны в понимании жизни, которую дает Бог для своих целей. And they're resisting God's will. И они противостоят Божьей воле. Okay. 19. 19 стих. They have lost all feeling, and so they have abandoned themselves to sensuality, practicing any kind of impurity, and always greedy for more. Они стали бесчувственными, предавшись плотским удовольствиям, занимаясь всяким нечестием с ненасытностью. Okay, I don't know if I have to elaborate on this. I think it should be very clear for us if we look at the world today. Думаю, что не стоит особо разъяснять это, если мы смотрим на сегодняшний мир. That all of these aspects are very evident. Все эти аспекты, они очевидны. I only have to walk here in the city and look at the advertising boards. Достаточно даже по городу пройтись и посмотреть на рекламу. And what do I see? И что мы увидим? Sex and sensuality. Sorry? Sex and sensuality. То есть мы видим только сексуальность в качестве рекламы. Most of reclam- Why? I've never really understood this. Я на самом деле никогда этого не мог понять. When you go to buy an automobile. Когда or you go to no, you go to the show, the auto show. Когда люди отправляются, например, на автошоу. Why do they have all of these very scantily dressed ladies sitting on the bonnet Почему of these cars? На автошоу девушки, которые едва одеты, они сидят на автомобилях. What has that got to do with if I wish to purchase a car? Как это связано с моим желанием купить машину? If I purchase that car, I don't get the lady with it. Если я куплю машину, я же не получу эту девушку в придачу. So what's she doing there? Зачем это?
It's because of this exactly here, what is как раз по той причине, которая здесь описана в этом отрывке. The whole thinking of the world has gone to come around this idea of sensuality. Сама идея этого мира, она заключается в разврате. Когда я хочу купить машину, меня интересует, сколько она стоит. How much it's gonna cost me to keep it. Сколько будет стоить ее содержание. And then I'm maybe interested in how fast it goes. И, возможно, я буду еще заинтересован в том, какая у нее максимальная скорость. Okay. Those are the practical things. Это практические вещи. But we've moved so far. Но мы так далеко от них отошли. In this day and age, from all of these things, they practice impurity and always greedy for more. Они, предавшись плотским удовольствиям, занимаясь всяким нечестием с ненасытностью. Does that not describe our society today? Разве это не описывает современное общество? Yes. Описывает на 100%. We take a little break, перерыв, and then we'll continue. И потом продолжим. Verse 20. 20 стих. But this is not the lesson you learned from Messiah. Verse 21. If you had really listened to him and were instructed about him, then you learned that since what is in Yeshua is truth. 20-21 стих. Но не тому вы научились у Мессии. Если вы на самом деле слушали его и получили знание о нем, то должны были понять, что все в Иешуа истина. So, if you're going to be involved in counseling, таким образом, если вы занимаетесь консультированием, it's also very important that you go through these things also in your own life. Очень важно, чтобы вы проходили эти вещи в вашей собственной жизни. Because okay, we're all broken people, we all have different issues. Да, мы все, у нас у всех есть проблемы, у нас у всех есть сложности, мы все ранены. But we need to heal ourselves. Но мы должны or allow God through his Holy Spirit to позволять heal. Духу Святому, Божьему Духу исцелять нас. And therefore we need to also see this process in ourselves. Мы должны видеть эти процессы в нас. And we can see also that the unsaved world cannot really help us. И мы должны понимать, что неспасенный мир, он нам не сможет помочь. Because their way is not the way of Scripture. Потому что их пути — это не пути Писания. All of these things that you see here are actions which involve their own life, but they involve relationships with other people also. Все эти моменты, они включают в себя нашу жизнь, но также взаимоотношения с другими людьми. And for this reason, there is so much problems in the world today. И по этой причине очень много проблем в мире сегодня. Okay. Okay. In the next verses following the what you could word as the put on verses. Далее 24 and following, okay. Далее следуют стихи, так называемые стихи, которые говорят о том, во что нам нужно одеться или облечься. Okay. We understand very clearly that when we want to live this life. Мы понимаем, должны понимать четко, что если мы хотим жить такой жизнью, we will need the help of God himself. Нам мы нуждаемся в помощи самого Господа. And we know that there will be opposition from the enemy. И мы понимаем, что нас ждет противостояние врага. Okay, let's read Ephesians 6, 10 to 20. Very well known text, but we're going to look at it slightly different angle. Ефесянам 6 глава с 10 по 20 стих — это довольно известный отрывок, но мы прочтем его с другой точки зрения. Okay, if you just read this one in Russians, Ephesians 6, 10 to 20. С 10 по 20 стих. Наконец, возрастайте в силе в союзе с Господом, в союзе с Его крепостью и могуществом. Используйте доспехи и оружие, данные вам Богом, чтобы вы могли противостоять коварной тактике противника. Поскольку мы ведем борьбу не против людей, но против правителей, властей и вселенских сил, управляющих этой тьмой, против духовных сил зла и в небесных сферах. Итак, возьмите все боевое снаряжение, предоставленное вам Богом, чтобы вы могли дать отпор, когда наступит день зла, и чтобы вы, выиграв битву, могли устоять.
Поэтому стойте, пусть ваши чресла будут припоясаны истиной. Облекитесь праведностью, как броней. Обуйтесь в готовность нести добрую весть о шаломе. Всегда держите наготове щит веры, при помощи которого вы сможете отразить все пылающие стрелы лукавого. И возьмите шлем избавления и меч, данный Духом, то есть Слово Божье, во всякое время молясь всевозможными молитвами, прошениями в Духе, неустанно и настойчиво за весь Божий народ. Молитесь также за меня, чтобы всякий раз, когда я соберусь сказать что-либо, мне даны были слова, которые я мог смело провозглашать, чтобы я мог смело провозглашать тайну доброй вести, ради которой я посланник в оковах. Молитесь, чтобы я мог говорить со смелостью, как и следует. Thank you. Our connection with Yeshua is so important that is brought straight away in the beginning here. Наша связь с Иешуа очень важна, и вначале об этом говорится. Okay, you may ask yourself the question, what on earth does this have to do with pastoral care or counseling? Может быть, кто-то задается вопросом, какая здесь связь с пасторской опекой или консультированием? Okay. There are concepts here which we need to understand. Но здесь есть определенные концепции, которые нам нужно понимать. Okay, use all the armor and weaponry that God provides. Мы должны использовать все оружие и все облачение, которое Бог нам дает. God is ready to give you everything that you will need to help someone. Бог даст вам все необходимое для того, чтобы помочь нуждающимся. But you need to take it. Но нам нужно это взять. And when you're helping someone, и когда вы помогаете кому-то, then you need to show them what God has provided for them. Вы должны показать этим людям то, что Бог приготовил для них. And if you do that, you will be able to stand, as it says here. Если вы сделаете так, то вы сможете устоять, как здесь сказано. The other thing in verse 13 it says, you will be able to resist. 13 стих говорит, что мы могли устоять. Okay, there is in a sense, there is a need to resist some of the things that are coming at you. То есть мы нуждаемся также в том, чтобы противостоять определенным вещам, которые нас атакуют. And then in verse 19, it talks about prayer. 19 стих говорит о молитве. Okay, and pray for me too, that whenever I open my mouth, the words will be given me to be bold in making known the secret of the good news. Молитесь также за меня, чтобы всякий раз, когда я соберусь сказать что-либо, мне были даны слова, чтобы я мог смело провозглашать тайну доброй вести. Мы должны это принять для себя, so that we would be effective in counseling. Чтобы мы были эффективны в консультировании. Okay, Paul gives other lists, which you will find in Galatians 5. Галатам 5, там другое перечисление. 16-26. С 16 по 26 стих. And Galatians 3, 1-14. И Колоссянам 3, с 1 по 14 стих. Those you can read for yourself. Можете дома прочитать. Okay. Beyond these lists of understanding what we need to clothe ourselves with, кроме этого стиха, вещи, где говорится о вещах, которые мы должны облечься, it's also very good to take a look at the life of Yeshua. Также, несомненно, нужно смотреть на жизнь Иешуа. To go through the Gospels. Нужно изучать Евангелие. And see how he lived. И видеть, как он жил. How he thought. Как он думал. How he behaved. Как он вел себя. How was he in his relationships? Как он строил свои отношения. What perspective did he have? Какие взгляды у него были? How was his spiritual life? Как проходила его духовная жизнь? From this you can obtain and identify and understand healthy patterns. Отсюда мы можем понять, научиться здравым моделям поведения. To apply to yourself, которые можно применить к себе. But also to apply to those you want to help. И к другим, которым мы хотим помочь. What does the Bible teach about the areas of change
А чему нас Библия учит касательно сфер изменения или сфер перемены? As they relate to the biblical counseling objective. В связи с библейскими целями консультирования. The different areas of change. Разные сферы перемен или изменений can be summarized as follows. Можно разделить на такие категории. Okay, so when you're involved in counseling. То есть можно суммировать таким образом. Когда мы занимаемся консультированием, your objective, your main objective is to help people become more and more like Yeshua. Когда мы занимаемся консультированием, главная цель – это помочь людям стать все больше и больше похожими so на Иешуа. Also, чтобы, и это подразумевает то, что сферы нашей жизни, как и сферы жизни этих людей, должны измениться. So what are those different areas? Итак, что же это сферы жизни? Mentally, это мышление, the way you think, то есть то, как мы думаем, как мы мыслим, you allow yourself to think, и то, что мы позволяем себе думать, and what you and what other people try and make you think. То, что другие люди пытаются заставить нас думать. In this context, one man once said. В этом контексте однажды один человек сказал. You cannot stop birds flying over your head. Нельзя заставить птиц перестать летать над твоей головой. But you can stop them building a nest in your hair. Но их можно остановить в том, чтобы свить гнездо на голове. So we need to understand there are certain things that you will not be able to avoid. То есть нам нужно понимать, что определенные вещи мы не можем избежать. Mentally. В плане мышления или мыслей. But you need to stop those things which are not good becoming embedded in your thinking. Но мы можем остановить процесс внедрения этих неправильных мыслей в нашу суть. And then also, of course, when you're trying to help someone. И также и то же самое касается помощи другим людям. Okay, the next area is spiritual. Следующая сфера — это духовная сфера. Spiritual life. Духовная жизнь. Prayer life. Молитвенная жизнь. Fellowship. Общение. Scripture. Писание. All of these are important to your own spiritual life. Все это важно для вашей духовной жизни. But they're also important to helping others. Но также это важно для помощи другим людям. Behavior. Так, следующее — это поведение. There may need to be a great change in your behavior. Возможно, необходима перемена в поведении. The way that you express yourself. То, как мы себя выражаем. Character. Характер. How is your character? Каков ваш характер? Is it according to scripture? Соответствует ли он Писанию? Relationships. Взаимоотношения. Сфера взаимоотношений следующая. What sort of relationships do you have? Какие взаимоотношения вы имеете? Are those relationships good ones? Это хорошие взаимоотношения или do нет? They help you to grow in your faith? Помогают ли они вам расти в вере? Or are they hindering you, stopping или, you? Или они, наоборот, препятствуют вам? And once again, that applies to those you're trying to help. И снова же это касается и вас, и тем, кого вы хотите помочь. Which areas need to be changed. Нужно определить, какие сферы нужно изменить. And then help them to change. И помочь изменить эти сферы. It is in these areas that you can explore and seek out for yourself, but also for those you're going to help. То есть в этих сферах нужно понять, как какая помощь в какой помощи нуждаемся мы и как мы можем помочь другим людям. To locate the places where you're deficient, where you're not reaching. То есть определите сферы, в которых вы не достигаете цели. And so that you can bring healing. Для того, чтобы принести исцеление. Okay. Help. Помощь. Hope. Надежду. Encouragement. Ободрение. Instruction. Наставление and correction. И исправление. All of these areas все эти сферы need to be addressed. Нужно рассмотреть. Okay, we're going to move on. Пойдем дальше. To okay. The cycle of change. И поговорим о цикле перемен. Okay.
Knowing the cycle of change will reduce greatly the frustration you experience as a biblical counselor. Когда мы понимаем цикл перемен, это избавляет нас от разочарования, которое мы можем иметь, когда не происходят какие-то перемены в жизнях людей. Okay. I'm going to give you a description here, a little story or description or a. Дам определенное описание или историю, чтобы было понятно. There was a man named Jack. Был человек по имени Джек. He loved to party and to drink with his friends. Он любил веселиться и пить со своими друзьями. He had a nice new car. У него была хорошая, красивая новая машина. He liked to go out and go past all of the different. Drinking places. Он любил ездить и посещать всякие питейные заведения. Stay out late. Где он просиживал? Home drunk. До поздна и потом возвращался пьяным. Go to work with a hangover the next morning. Hangover. Headache. Okay. From drinking. И на следующий день он шел на работу с ужасной головной болью. And the next day, he repeated the same pattern. На следующий день он повторял то же самое. Other friends and family tried to get him to change. Его друзья, его семья, члены семьи пытались его изменить. To quit drinking. Пытались помочь ему избавиться от алкоголизма, изменить его жизнь. Even the family pastor came by. Даже появился пастор. But it was all to no avail. Но никакого результата. He would laugh. Он смеялся. Brush them off. Он их отвергал. Tell them to mind their own business. И говорил, что это его личное дело. Say, quit preaching to me. Он говорил, что перестаньте мне проповедовать. But one night, но однажды ночью things changed. Все изменилось. He was out with two of his friends. Он веселился вместе с его другими двумя друзьями. And they were partying and got very drunk. И они очень сильно напились. And they started to drive home. И они начали ехать домой. And suddenly disaster struck. И внезапно произошла катастрофа. His car swerved off the road. Машина слетела с дороги. Rolled over several times. Несколько раз перевернулась. And hit a tree. И ударилась в дерево. Jack was able to crawl out of the wreckage. Джек он смог вылезти из-под обломков. And stop a some of the cars passing by asking for help. Он смог остановить одну из машин, которая проезжала, чтобы и попросила помощи. When the wreckage was cleaned up. Когда эту уже груду металла разобрали. He was faced with the fact that two of his good friends were dead. Он встретился с реальностью о том, что двое его друзей были мертвыми. Party time turned into funeral time. И вечеринка превратилась в похороны. And that's the night Jack's life changed. И в ту ночь его жизнь изменилась. Stopped drinking. Он перестал пить. Straightened out his life. Он исправил свою жизнь. Got into a relationship with Yeshua. И он начал отношения с Иешуа. What happened? Что произошло? Why didn't Jack quit before? Почему он не перестал раньше? One answer is that he was in the wrong place in the cycle of change. Один из ответов это то, что он был в неправильном месте, и это был как бы цикл перемен. Now we're going to look at how that cycle works. И мы посмотрим, как этот цикл действует. The key is to determine where a person is in that cycle of change. Ключевым является определить, где находится человек в этом цикле перемены. And to adjust the way that you approach them. И, соответственно, этому выработать подход к этим людям. The first one. Первое. I'm okay. У меня все хорошо. This is where the person sees no need for change. В этот момент человек не видит никакой нужды в изменении. If you ever get involved in counseling, you're going to meet all of these different areas. Если вы будете заниматься консультированием, то вы будете проходить все эти сферы. People are at different stages. Или разные уровни, разные этапы. Things are going the okay phase. Things are going well in their life. То есть в этой фазе
у них, им кажется, что у них все хорошо в жизни. Even though some things may be on the verge of happening. Даже если что-то вот-вот произойдет в их жизни. In this phase, don't expect a person to change. И в этой фазе не стоит ожидать, что человек изменится. They don't want to. Потому что человек не хочет меняться. There is no motivation. Нет никакой мотивации для этого. What you need to do, что вам нужно делать в этом случае? To keep the door open. Продолжать держать дверь открытой. So that when the troubles start, чтобы когда произойдут проблемы, they will know where to go for help. Они будут знать, к кому обратиться за помощью. That's not always easy. И это не всегда просто. If we don't get a reaction or we don't get some response from someone, если мы не видим никакой реакции со стороны человека, которому мы пытаемся помочь, we will tend just to push them aside, forget about them, and мы часто этих людей отвергаем и забываем о них. But we need to keep a contact, we need to keep a door open. Но мы должны продолжать держать дверь открытой и продолжать иметь контакт. The next is what we term the landslide phase. The landslide phase. Landslide? Yes. When it rains very heavily on a hill, then the soil becomes loose and it all slides down. Yeah, I got it, but let me just figure out how to translate it. Следующая фаза — это фаза как схождение лавины. Вот так вот. This is where the pain begins. Когда начинается боль. The person's life begins to unravel. The person's life begins to get very difficult. То есть жизнь человека становится неразрешимой, очень сложной. They may get fired from their job. Например, человека уволили с работы. They may have bankruptcy. Произошло банкротство. They make poor business decisions. Человек принял неправильное решение в бизнесе. The way they lived ruins their health. Образ жизни разрушил здоровье. The wife or husband gets fed up of the way they're living and walks out. Муж или жена уже не могут жить с этим человеком из-за его стиля жизни, поэтому они бросают There is его. Crisis. То есть наступил кризис. The person is in shock. Этот человек находится в шоковом состоянии. He never expected this, or she never expected this to happen. Этот человек не ожидал, что так произойдет. They sort of look around and says, "What did I do wrong?" И человек смотрит и задается вопросом, что я сделал не так. They do not understand that the way that they lived had brought around all of these different issues. И эти люди не понимают, что их образ жизни привел к таким последствиям. They are not yet ready for change. Но такие люди еще не готовы к перемене. Oh, it will be okay in a few months. I will recover and everything will get better. Они часто говорят, что ничего страшного, через несколько месяцев все изменится, все пройдет, мне станет лучше. This is only temporary. Но это временно. Everything will come back in order. Все еще вернется, все устаканится. It may not be that this traumatic crisis has affected them. То есть это происшествие еще не повлияло на них полностью. They may have a certain dissatisfaction with life. У них определенное разочарование или недовольство в жизни. They could come to a situation where they say, "Is this what life is all about?" Но они могут задаться вопросом: неужели это вся жизнь? Неужели это весь смысл жизни? They may start to realize. Возможно, такие люди начнут осознавать, что они не готовы еще. And they need to come into an understanding that if they continue this way. Но мы должны привести их к пониманию, что если они будут так продолжать и дальше, все будет только хуже. The next phase. Следующая фаза. The denial phase.
это фаза отвержения, отречения, фаза отречения. All sorts of emotions will be set loose at this point in the cycle of change. Все эмоции в этот момент они будут высвобождены. The person will deny the crisis or the wake-up call. Человек начнет отрицать кризис. They will blame others for their predicament. Начнет винить других за происшедшее. Or minimize its importance. Или будет сводить на нет важность этого кризиса. They may even beg or bargain with God. Они даже могут умолять или, наоборот, ссориться, с, как бы ругаться с Богом. Но кто это будет слушать? Например, эти люди часто в такой ситуации, они то, что было сказано, пытаются умолить или умолять Бога, и они говорят, что там, Боже, если ты сделаешь вот это мне, тогда я вот тебе за это сделаю вот так вот в своей жизни. They are getting ready to accept responsibility. Они уже готовятся к тому, чтобы принять ответственность. But they're not quite ready to let go. Но они еще не готовы отпустить проблему. And they're not ready to see that they need to change on their part. И они еще не готовы увидеть все же, что они должны сами измениться по себе. And it gets worse. Но все, опять же, еще ухудшается. Then you get to the acceptance phase. Следующая фаза — это фаза принятия. Finally they realize, наконец-то они осознают, that what they're doing simply does not work. Что все, что они делают, просто не работает. They begin to understand the nature of the situation. Они начинают понимать природу ситуации. They realize that they're really in trouble. Они понимают, что они находятся в беде. They realize also that things are never going to be the same. Они понимают, что лучше не станет. The husband or wife is not coming home. Например, муж или жена не возвращаются домой. The money is gone. Деньги не вернулись тоже. In Jack's case, his friends were gone. They were dead. Или вот как в случае с Джеком, друзей не вернуть, они умерли. The cycle of change is taking root. Вот этот цикл перемен, он запущен. The next phase следующая фаза is the searching phase. Это фаза поиска. Everything has got too much. Как бы человек чувствует, что ему с него хватит. Reality is set in. Реальность такова, какая она есть. The person begins to look for a different way of life. Поэтому человек начинает искать другой образ жизни или другой путь жизни. It is at this point, в этот момент, where intervention in the cycle of change has its greatest success. Как раз внедрение в этот цикл перемен будет иметь успех. Okay, this does not mean that the phases that came before that we don't need to do something. Это не значит, что в предыдущих сферах нам не нужно ничего делать. But it does mean that there is a limited chance of success. Но это значит, что в этих фазах, которые были прежде, возможность успеха очень невелика. But it's like I said, do not desert someone. Do not leave them. Но как я говорил, что не нужно отчуждать людей, когда что-то происходит. Нужно терпение и нужно упорство. I'll tell you a little story from my own. Я расскажу историю своей жизни. Excuse me. We were approached by someone to help a couple. Нас пригласили одни люди, чтобы проконсультировать одну семейную пару. Now, how do I say this? The couple in question, sometimes people came to us and says, well, we know this person, and would you try and help them? Скажу так, иногда люди к нам подходят и говорят, вот мы знаем, что у определенных людей есть проблемы, можете помочь? And we don't know very much about them. Но мы много не знаем об этих людях. In this case, we only had a name and address. В этом случае, о котором я расскажу, у нас было только имя, адрес и телефон. And
we called and we said we understand that you'd like to talk. И мы позвонили этим людям, этой паре, и сказали: мы поняли, что вы бы хотели поговорить. Said, yes, yes, really. И женщина на другом конце, она сказала, что да, мы бы хотели поговорить. So meet, мы договорились о встрече. Они пришли к нам. Now, these were business people. Это были люди бизнеса. They had a business in buying and selling houses. Они занимались куплей-продажей домов. They had a beautiful home. У них был у самих прекрасный two дом. Quite good kids. Прекрасные дети. Four cars. Четыре машины. Everything on the outside seemed fine. They had an Audi TT and a Jaguar and yes. Внешне все было прекрасно. Audi, TT, Jaguar и так далее. And they came to our home. Они пришли к нам домой. Now, at this point, we had not seen their home. We did not know. Но когда они к нам пришли домой, мы, кстати, еще не видели, как они живут. We had a very small home. У нас был маленький домик. And one car. И одна машина. But they came in, and the lady was quite talkative. И когда они вошли, то жена, она довольно была открыта для общения. But the man was obviously drunk. Но вот муж, он очевидно был пьян. And he actually fell asleep. И он уснул. While we were talking. Во время разговора. And I was trying to ascertain, okay, what is the situation? We're going through all of these phases. И я пытался понять и как бы дать оценку фазе, в которой мы находились, в которой эта пара находилась. Okay, in one sense the business was going okay. И мы начали как бы рассматривать разные сферы, и бизнес, например, шел хорошо. But their marriage was really in trouble. Но брак был в беде. Because of his drinking. Из-за того, что он пил. And so we talked, and we spent about a year with them coming every couple of weeks. Мы с ними общались, и так прошел целый год. То есть они периодически приходили к нам. We would talk to the wife. Мы общались с женой отдельно. If we could talk to the man, he was in the okay phase, everything's fine, and on and so on. Но когда мы, например, общались с мужем, то он всегда был в этой фазе, все хорошо. And every time he would fall asleep. И постоянно он усыпал. We continue to pray with them. Мы продолжали молиться also с ними. Eventually they came to the landslide phase. Наконец они вошли в фазу схождения лавины. The crisis began to hit them. Housing prices went down. Начался кризис у них, и кризис в частности в бизнесе. Цены на недвижимость упали. She was being able to see what was going on. Она была способна увидеть, что происходит. But he was in the denial phase. Но он был в как раз в фазе отречения. Not really to expect in responsibility. И он не ожидал, не хотел брать никакую ответственность. And at this point we were really beginning to ask ourselves, is there any point in continuing with this? И мы начали задаваться вопросом, есть ли смысл продолжать? We saw absolutely no hope. Мы не видели никакой надежды. So he went into this phase. Он вошел в эту фазу. Yeah. And eventually everything collapsed around them. И в итоге все просто разрушилось вокруг них. And one day the wife called on the phone. И в один момент жена позвонила нам. And she said, "Can you please come?" И попросила прийти. I don't know what he's going to do. Она сказала, я не знаю, что он будет делать. Apparently he hadn't slept for 3 days. Он не спал 3 дня. And he was getting very agitated, and she was afraid that he was either going to hurt himself or hurt her or the kids. Он был очень сильно возбужден, и она была боялась, что он сделает что-то с собой, с ней или с детьми. So I went
And I went to into their home, as I said, it was a very. Я приехал в их дом, как я уже говорил. And I went into his office, which he had in his home. Вошел в его офис, который был в его доме. He was walking backwards and forwards. И он ходил over the room, very agitated. Туда-сюда в весьма возбужденном состоянии. Eventually I got him to sit down. В итоге я все-таки уговорил его сесть. And I started to talk to him. Начал с ним общаться. But he was still not in the acceptance phase. Но он еще не был в фазе принятия. But as I said, he hadn't slept for a few days. И как я сказал, он уже он не спал несколько дней. Он так и сказал: я не могу уснуть. Now the only thing I could think of at that moment was just to pray that he would calm down. И все, что я помню в тот момент, что я молился о том, чтобы он просто успокоился. So я помолился с ним. And he fell asleep. И он уснул. He was asleep for almost a day. Он спал почти сутки. And he woke up. Он проснулся. And he was in the acceptance phase. И наступила фаза принятия. So we went through that phase with them. Мы прошли с ними эту фазу. Now this whole process took almost 3 years. И весь процесс занял около 3 лет. And during that time, we were many times we were thinking, this is not going to work. И в течение всех этих 3 лет были часто моменты, когда мы думали, что ничего не получится. But we just felt in our heart God saying to us, just keep going. Но мы чувствовали, что в сердце Бог говорит, чтобы мы продолжали. So he came to the searching phase. Потом он вошел в фазу поиска. And he was ready to listen at last. И наконец он был готов слышать. And he accepted Yeshua into his life. Он принял Иешуа. And everything began to change. И все начало меняться. Okay, not everything came back the way it could have been. Не все вернулось на те места, как могло быть. But eventually, но в итоге, this man became, or this couple actually became leaders in one of the churches in Belgium. В итоге эта пара стала, они стали одними из лидеров в одной из церквей в Бельгии. And a few years ago, they moved to Spain. И несколько лет назад они переехали в Испанию. And they've started a church in Spain. И там начали церковь. Invest. Вкладывайте. Sometimes we have to invest, and that investment is not immediately seen. Иногда нам нужно вкладывать, нам необходимо вкладывать, и это не то, что мы можем увидеть сразу. But as I said, he came to that searching phase. Но как я уже сказал, он вошел в эту стадию him, поиска. Reality came in. Он увидел, что он так больше не может, и пришла реальность в его жизни. And it was at that moment we were still there and able to intervene. И в тот момент мы были рядом и были готовы вмешаться. And the change began. И начались перемены. He listened. Он слушал. He read. Он читал. Which was very unusual for him. И это было очень необычно для него. According to what he told me, he said, "I've never read a book in my life." Согласно его же словам, он ни разу не прочитал ни одной книги в жизни. He would read the newspaper sometimes. Он читал иногда газеты. But he began to read the scriptures. Но он начал читать Писание. And it changed him. И оно изменило его. He became open to advice. Он стал открытым для советов. The time to intervene had come. И время для вмешательства наступило. But it still took time. Но все же на это потребовалось время. The old way of life was always predictable. Старый образ жизни, он всегда был предсказуем. The bottle was always there. Бутылка была всегда рядом. And the temptation. И искушение. And sometimes he even succumbed. И иногда он как бы прибегал к этому. The new things that he was learning were sometimes confusing and uncertain for him. Новые вещи, которым он учился, они иногда были для него странными и непонятными. And we had to learn to go at his pace. И нам нужно было научиться идти его путем. You will have to learn that too. И вам тоже это будет необходимо научиться. To go at the speed which they can follow. Вам необходимо будет идти с той скоростью, с которой люди смогут за вами следовать. We want it all to happen instantaneously. Мы хотели, чтобы все произошло моментально, сразу. Okay. In this phase, you need to make sure that God's way is a clear option for that person. И
В этой фазе мы должны показать людям, что Бог — это единственный четкий, единственная четкая возможность для людей в жизни. You will need to rely on the Holy Spirit to help you at this time. И мы должны полагаться на Духа Святого в этом случае. You will need to be tender and compassionate. Нам нужно быть мягкими и сострадательными. Sympathetic to hear what he has to, what they have to say. Сочувствующими, готовыми слушать то, что люди будут говорить. But give very clear instruction. Но мы также должны давать весьма четкие инструкции. Okay, with what you've heard before, those are all the instructions that you can use to help someone. То, о чем мы говорили до того, это инструкции, которые могут помочь людям. Okay, very clear. Очень четкие инструкции. The decision phase. Сфера принятия решения, то есть этот фаза принятия решений. Once the person has decided on and adopted a new course of action. Когда человек решил и начал применять новый образ действий. You lead them into a relationship with Yeshua. Мы приводим этих людей к отношениям с Иешуа. Yeah, I just did something I shouldn't have done. Just one second, I have to get back into my notes. Decision phase, okay. If they're not already a believer at this point, this is the point where you go into that step. То есть в фазе принятия решения, если человек еще не является верующим, то естественно мы должны его привести к тому, к вере. You then need to help them to put the new ideas, the new behavioral patterns, and to implement them in their lives. И мы должны научить людей иметь новые мысли, новое мышление, новые идеи в их жизни. Be sure to give the person adequate attention and direction at this point. Убедитесь, что вы уделяете человеку адекватное внимание и время в этой фазе. This is where they need it the most, okay? Фактически в этой фазе человек нуждается в наибольшем внимании. So they get on the right path. Чтобы ходить правильным путем. Okay, the next phase may sound a little bit funny. Следующая фаза, она может быть казаться забавной. But it can happen. Но такое может происходить. If you're not careful. Если вы не осторожны. I've turned this the shaky phase. Это такая шаткая фаза. Yeah, fear begins to affect the person in this phase. То есть фаза сомнение или фаза шаткости, когда человеком овладевает страх, что это не навсегда, что это не будет вечно. New ways of acting and thinking stir up anxiety. New ways of acting. Новые образы действия. And thinking. И мышление. Make them anxious. Fearful. Заставляют их бояться. The old way. Старый may путь. Be destructive. Старый путь, хотя он и разрушительный. But for them it held a certain amount of comfort. Но он может нести определенное утешение и спокойствие для этих людей. Предсказуемость. And intimacy. И как это? Уединение. Okay. It was familiar. То есть этот путь знакомый. Okay,
They understood what was happening. Они, люди понимают, что будет происходить, если они пойдут таким путем. Change comes hard. Перемены же, они даются нелегким путем. And it's not always easy. Это не так легко всегда. Old habits of thinking and behaving are hard to break. Старые образы, они могут разрушить наше сердце. Expect that there will be some periods when it seems that everything is going back, it's being lost. Можно ожидать, что иногда будут моменты, когда покажется, что успех утрачен и человек вернулся в старую жизнь. There is an old proverb which says it is hard to teach a dog, an old dog, new tricks. Есть старая поговорка, что очень сложно научить старую собаку новым командам. They were settled in their old ways. Потому что эти люди, они уже укоренились в этих старых путях. And it would take a lot of help. И необходимо очень много помощи. A lot of hand-holding. Очень много как бы взаимодействия. Нам нужно держать их буквально за руку. To keep them on the right path. Чтобы помочь им идти по правильному пути. And if you're not, if you're not careful, если вы не осторожны, you can also come into what is known as the dropping off phase. То тогда можно войти в фазу сейчас секунду dropping off. Yeah, I'm trying to figure out the proper word. Okay, let's just go into the thing. Here is where old ways are progressively dropping off. Фазу как бы отмирания или отставания. Это когда старые пути, они начинают как бы сами отмирать. Okay, and they're starting to go into that new phase. И человек входит в новую фазу. Repentance is beginning to take effect. Начинает происходить покаяние. And stopping some of the destruction that was happening in their life. И разрушение останавливается. Let me just see how much more there is here. Yeah, okay, we'll take a break now and then we'll continue. Перерыв, а потом продолжим. Okay, there are a couple of other things here, phases that go through, the cycle. То есть еще несколько вещей, которые касаются вот этого цикла. The adopting phase. Фаза применения или фаза внедрения. This is when new behavior and thinking is beginning to become a habit. Это когда новый образ жизни становится уже привычкой и перестает быть чем-то новым. This phase is important. Эта фаза очень важна. Because learning just to avoid or not do certain things. Потому что избегать или просто не делать какие-то вещи. Is only half of the job. Это только пол дела. It must be replaced in real-time experience with new behavior and thinking. Это должно быть заменено в свое время новым мышлением и новым образом действий. One instance would be in your relationships. Например, во взаимоотношениях. You can have bad, what we call in English, bad company. You can have bad relationships. Потому что могут быть плохие компании, неправильные взаимоотношения, которые не помогают, которые вводят в беду. So you need to get rid of those, but you also need to create new healthy relationships. Поэтому нужно избавиться от этого, но также научиться и завести здравые отношения. Next is the integration phase. Следующее это как раз фаза внедрения. This is where the new way of living becomes solid. Ну, это было применение, да, а теперь внедрение. И когда уже это не просто привычка, а образ жизни. It's a new world view. Это новое мировоззрение. It carries across all of the phases of the person's personality. И сюда входят все сферы личности человека. Emotional behavior. Эмоциональное поведение. And thinking. И мышление. At this point, it is possible to fall back, but it is less likely. В этой фазе возможно вернуться назад, но наименее вероятно. Then you come into the continuous change. Начинают происходить постоянные перемены. At this point God is not finished. В этот момент Бог еще не закончил свою работу. Living on this earth.
Потому что мы все еще живем на этой земле, и мы должны продолжать меняться. Cycle of change actually never stops. И этот цикл перемен, он никогда не перестает. But now it becomes the cycle of progressive sanctification. Но теперь этот цикл стал циклом прогрессивного освящения. The Holy Spirit is constantly at work in our lives. Дух Святой постоянно действует в наших жизнях. Conforming us to the image of Christ. И он преображает нас в образ Христа. Romans 8:28, which we've read a number of times. Римлянам 8:28. Okay. Knowing the general phases of the biblical teaching. И зная основные фазы библейского учения. About the cycle of change. О цикле перемен. Will give you a better result in your counseling. Мы сможем получить лучший результат в консультировании. Мы не будем разочаровываться, если увидим какую-то ошибку или неудачу. Потому что мы поймем, какую фазу сейчас проходит человек. Мы поймем, когда мы можем делать определенные вещи, когда нет. И нам нужно это понимать в каждой фазе. Okay. And then it can turn into something very good. И тогда произойдут прекрасные вещи. Okay. We've come to the point now where we've dealt with a number of basic foundational issues which we need to understand. И мы подошли уже к некоторым основополагающим вещам, которые нужно понимать, если мы занимаемся консультированием. Но то время, которое у нас осталось, Friday, is, до пятницы, я хочу рассмотреть определенные конкретные вещи, с которыми мы будем сталкиваться. And how you can deal with this. Поговорить о том, как с этим справляться. But also what it is. И что это такое? The first one. Первое. Is what I call cleaning up the past. Это очищение прошлого. Sometimes we wonder why we and other people continue to struggle with certain problems and difficulties. Иногда мы задаемся вопросом, недоумеваем, почему люди продолжают страдать от одних и тех же вещей, или мы продолжаем страдать от одного и того же. We've looked at our own lives and we look at those lives who we're trying to help. Мы смотрим на нашу жизнь, на жизнь тех людей, которым мы пытаемся помочь. For anything that could be a cause. И ищем причину. We've possibly looked into sin. Мы разобрали, скажем, грех. Wrong attitudes. Неправильное поведение. Unforgiveness. Непрощение. Our way of living. Образ жизни. And possibly many more. И многое другое. Sometimes troubles originate from cause outside our own personal guilt or nature. Иногда причина находится вне нашей личной вины или нашего естества. Sins and effects may descend through family or even national lines. Например, грех может затронуть нас через семейные связи или даже через народные связи. Sometimes people refer to this as generational sin. Часто это называют грех поколений. And some people don't believe in it. И некоторые люди не верят в это. But let us try and look at scripture and what it means. Но давайте откроем Писание и посмотрим, о чем речь. Okay. I personally have had a lot of experience with this. У меня самого был определенный длинный опыт в этом. И я видел, как это влияет на людей. Okay, we read a text first of all in Deuteronomy 5:9-10. Второзаконие 5:9-10. Okay. Okay. You shall not bow down to them or serve them, for I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and the fourth generations of those who hate me, and showing mercy and steadfast love to thousands and to a thousand generations of those who love me and keep my commandments.
Не поклоняйся им и не служи им, ибо я, Господь твой Бог, Бог ревнивый. За грехи отцов, отвергнувших меня, я караю их, их детей, внуков и правнуков. А потомкам тех, кто любит и исполняет мои повеления, я и в тысячном поколении воздам добром. Okay, this text tells us two things. Этот текст говорит нам о двух вещах. It tells us, this text tells us that stuff that our ancestors have done can have an effect on us. То есть текст нам говорит о том, что то, что делали наши предки, может влиять и на нас. And it tells us that it can be one of two things. И это одно из двух вещей. It talks about the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generation. Здесь говорится о грехе, который затрагивает в третье, даже и четвертое поколение. So wrong things that ancestors have done could have an effect on us. То есть неправильные вещи, которые совершили наши предки, могли повлиять на нас. Okay. On the other side it says, с другой стороны сказано, he will show mercy and steadfast love to thousands and to a thousand generations. Что он любит, он воздаст добром и в тысячном поколении тех, кто любит его, исполняет его повеление. It's very interesting that sin is visited to the fourth generation. Интересно, что грех затрагивает только до четвертого поколения. But goodness is visited on the thousands generation. А доброта аж до тысячного. If we just look at what happened with David, если посмотреть на то, что произошло с Давидом, it continually says, because of what who David was throughout Scripture after David. То после смерти Давида постоянно Бог говорит о том, что ради Давида. That God very often says, because of David my servant, I will be merciful to you, or because of David my servant, I will do this. Бог говорил, что, например, из-за Давида моего раба я сделаю добро или сделаю то и то. So it went a long way down the line. И это длилось вот до определенного okay, поколения. Okay, we'll come back to these things a little bit later, but in Lamentations 5 verse 7. Плач Иеремии 5:7. Our fathers have sinned and are not. They are dead, and we have borne their iniquities. Наши отцы грешили, их уж нет, а мы за грехи их страдаем. Okay. In okay, Philippians 3. Филиппийцам 3. Verses 12 to 14. 12-14. Not that I have already obtained all of this, or have already been made perfect, but I press on to take hold of that which for Yeshua took hold of me. Brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining towards what is ahead, I press towards the goal to win the prize for which as God has called me. Говорю так не потому, что я уже достиг его или приблизился к цели. Нет, я по-прежнему стремлюсь к ней в надежде приобрести то, ради чего Мессия Иешуа приобрел меня. Братья, я лично не считаю, что уже приобрел это, но делаю вот что, забывая, что позади меня, и устремляясь к тому, что находится впереди, я по-прежнему упорно двигаюсь к цели, чтобы получить награду высшего Божьего призвания в Мессии Иешуа. Okay. There comes a point in our lives when we have to make decisions. Приходят в наших жизнях такие моменты, когда мы должны делать выбор. About what has happened in the past. И принимать решения касательно того, что and происходило Paul в прошлом. About that here. И Павел здесь говорит об этом. He says, I have to put behind me what has happened in the past. Он говорит, что я должен оставить позади или забыть, so что позади меня. Press on into the things that God has for me. Чтобы устремиться к тому, что находится впереди, okay. К чему Бог призвал. But how? Но как? Okay. We will come to that later on. Мы об этом еще поговорим. Just one more text here I want to read, Jeremiah 29, verse 11. Jeremiah 29,
11. For I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Jeremiah 29, right? 11. Только я знаю, что я предначертал вам, говорит Господь, предначертал я мир, а не беду, чтобы дать вам будущее и надежду. Okay. Those of us who have got married and become parents, те из нас, кто поженились и стали родителями, all know that we and recognize that we pass something of ourselves on to our children. Мы осознаем, что мы передаем часть себя нашим детям. Very often you can hear the phrase, he's just like his father. Часто мы можем услышать фразу «он такой же, как его папа». Or she is just like her mother. Или она так вся в свою маму. And that is not always referring to the outward appearance. И не всегда это касается внешности. That is something in the character. Иногда это речь конкретно о характере. I actually even see it in my own grandchildren. Я видел это, вижу это в своих внуках. My youngest grandson Joshua. Мой младший внук Джошуа. Has very much my character. Он имеет его характер очень похож на мой. Some of it's good. И некоторые его части они хорошие. Some of it's not so good. А некоторые не совсем. Okay, but I can see it in him. Но я вижу это в нем. This is not only true of our character or the way we do things. Это не только касается характера, а также того, что мы делаем. We also know that some sicknesses can be hereditary. Мы также знаем, что некоторые болезни могут быть унаследованы. Very often if you go to the doctor and you have a problem with вы идете к врачу и у вас какая-то проблема, he will very often ask you, is there anybody else in your family who has the same problem? То врач спросит, а есть ли кто-то еще в вашей семье, кто имеет похожую проблему? Yeah. Heart disease. Например, болезни сердца. Problems with the back. Проблемы со спиной. Allergies. Аллергии. Tendencies to lung conditions. Проблемы с легкими. All of these are known to be hereditary. Часто эти сферы или эти болезни относятся к наследственным. Okay, in Job 17 verse 5. Иова 17:5. Says something very interesting. I'm just going to pick it up in another translation, if you will allow me. Job 17, verse 5. Okay. He went to sleep. Not very nice. Unfortunately, this one particular application here has a tendency to go to sleep and doesn't want to wake up. Do you want me to read? You can read it. And explain you the translation. And I will come. Okay, here we go. Okay. You can read it though in Russian, and I will pick it back up here in a few seconds. It's telling who refuses to take part in friendship. Yes. Their children will have like problems with their eyes or. Yeah, that's. But we have to understand this in the context. Okay, Job. What did I say? It's Job 17:5. 17:5. Sorry, go backwards. 17:5. I want to see what it says here. Actually, so that's what I wanted. Excuse me. Виталий. I can see that I'm moving on in the evening. My voice is beginning to go. Should people share with their friends when their own children's eyes are so sad? Okay. какой у вас перевод? Что там написано? Да. Кто обрекает друзей своих в добычу, у того
What is your translation says? Should people share with their friends when their own children's eyes are so sad? В его переводе сказано, что нужно ли делиться с друзьями тогда, когда глаза твоих детей грустные? Interesting, isn't it? Yeah, because we have a bit different translation. Okay. If you take this verse, it can indicate that some sicknesses or disorders can be caused by what our forefathers have done. Oh, yeah, but when I translated your translation, yeah, it doesn't seem to have problems. But our translation says that actually, yes, if we don't share with our friends, that would cause problems in our children. In our children. У нас как бы перевод более правильный, чем у него. Да. Окей. А у меня еще другой перевод, но он такой же самый, как синодальный. Похожий, да. Тут написано, что если кто друзьям в участии откажет, у его детей глаза померкнут. А, ну да, и тут тоже потемнеют глаза детей того, что... Ну, смысл тот же самый, что в синодальном. Actually, this translation here says exactly the same thing, but it says it in a little bit of a roundabout way. Yeah. Yeah? It's saying, should you do something when your own children are suffering? Yes. Exactly. I've translated that. Yeah. So what it means is, if you do that, then your own children will suffer even more. А, то есть получается так, что, ну, то, что я перевел из его перевода, да? То если мы, этот текст говорит, если ты поделишься со своими друзьями, когда у твоих детей как бы глаза наполнены грустью, да, то это вызовет в их глазах еще большую грусть. То есть это еще больше для них будет сложность. Но наш перевод тоже правильный. This whole concept in scripture is very difficult for us to grasp. Вот эта концепция в этом плане Писания, она довольно сложная для понимания. Okay. In the book of Hebrews, в послании к евреям we find another verse. Мы находим еще один стих об этом. Okay. In Hebrews 7, 7 глава, verses 9 and 10. 9-10 стих. Okay. One might even say that Levi, who collects the tenth, paid the tenth through Abraham, because when Melchizedek met Abraham, Levi was yet in the loins of his father. Там сказано, можно пойти еще дальше и отметить, что Леви, который сам получает десятую часть, заплатил десятину в лице Авраама, поскольку находился в теле своего праотца Авраама, когда тот встретил Мелхиседека. Okay, I hope as we continue, this will become clearer. I know that it's a little confusing right now. Я понимаю, что это немного сложно, но если мы продолжим, я уверен, что вы поймете больше. Paul seems to be here suggesting. Автор предлагает следующее здесь. That Levi actively participated through Abraham. Что Леви, он активно участвовал, как бы, когда он еще не существовал, но в Аврааме он участвовал в этом действии активно. It is more, how would I say, surprising that the Holy Spirit says that Levi was in the loins of his father. И особенно еще удивляет, да, что здесь говорится, как бы Дух Святой говорит, что Леви был в лоне своего отца Авраама. And it becomes even more difficult to understand. Хотя Авраам не был отцом Леви, но, о, то есть, да, правильно, был отцом Леви. И, но еще сложнее понимать. When we realize that Levi's father was not Abraham, but Yaakov. Правильно, что Яков был отцом Леви, но не Авраам. Okay, here you see that there are things that are interconnected. И так мы видим, что есть очень тесная взаимосвязь, which we don't always understand. Которую мы не всегда понимаем. Okay. In a sense, scripture is saying here that Levi was a son also of Abraham. То есть
Писание, другими словами, здесь говорит, что Леви, он был также сыном Авраама. And it has to do with inheritance. И это касается наследства. Okay? It has to do also with the fact that Scripture tells us that we are all, or that all Israelites were children of Abraham. И, или, например, как Писание говорит, что весь Израиль все евреи или израильтяне являются потомками Авраама. Okay? Не все, да? Два не являются. Яков's father was Isaac. Isaac's father was Abraham. Авраам был отцом Исаака, не Якова. How many generations do you have here? Anybody kept count? Where? You mean Levi? Yeah. How many generations? Сколько здесь поколений? Вот Леви, Авраам. Сколько здесь описано поколений? Вот в этом отрывке из евреев. Four. Four generations. Четыре. Okay, the text we were talking about earlier. Леви, Яков, Исаак и Авраам. Yeah, coming down. Okay. Therefore, Paul was using the word father in a way we are not used to. И поэтому Павел использует здесь слово отец в непривычном для нас непривычной для нас форме. And this is difficult for us to understand. Поэтому нам сложно понять. But I believe that we can understand what we can understand. Но я верю, что мы можем понять. Is that in some way? Что в определенном смысле. Are passed on to us from our forefathers, the good and the bad. Нам передается от наших праотцов и хорошее, и плохое. Okay, I have to try and explain this to you. Hopefully you will. Understand. If there are questions, я пытаюсь объяснить это вам, если есть вопросы. At this point, please feel free to ask questions as we go through. Это что? Нет. What about they ask question? What about Jeremiah 31:29, where it says that our forefathers ate the grapes, but we won't say that we have this taste on our teeth. Yeah. What about that? What about that? Yeah. It means like it's the opposite that you're telling us about. No. Not if you understand it in its context. Если правильно брать контекст, то это не противоречит тому, что он говорит. It said that everyone will die for his own sins. Yes. Yes. Все равно не противоречит. But what do you do with the rest of Scripture, which tells you something else? А что в отношении других мест Писания, которые говорят другое? Виталий, время пошло. Do you take just one text and say, okay, that's it? Берем один текст и говорим все? Or do you try and discover in Scripture what is the balance in all of this? Или мы берем Писание и пытаемся понять баланс? На Библию. Нет, он Роджер говорит о некоторых местах Писания. В частности, мы брали и послание к евреям. Виталик сейчас говорит о 31 главе Еремии, там, где говорится о Новом Завете. Ezekiel 18 also, he says, the same text. Mm-hmm. Yes. Интересный вопрос. Через кровь Иисуса мы имеем проклятие или не имеем? Через кровь Иисуса нам вроде бы благодать дана. Ну, так что вопрос? Это вопрос вообще не из Библии вроде бы. Через кровь Ишуа нам дана благодать. И уже проклятий за наших потомков нет. Но когда он говорит, что он ненавидит, он же говорит, когда здесь пишет, во второзаконии. They have a question. Like, but it is said that by the blood of Yeshua, we are free from every curse. Mm-hmm. So, what about that? Like, are you? Не, он спрашивает, да, все свободны здесь от проклятий и проблем в крови Иешуа? Нет, только
все встали тогда и вышли. The, no, but maybe only those who love God. I said, so we need to get out of this class because we have problems and curses. So can you explain them, please? Because yes, but you'll have to listen to the rest. Ah, so we need to... We need to continue. To continue, okay. На это мы получим ответ, когда дождемся окончания класса. Поэтому, пожалуйста, посещайте все занятия. Because otherwise you will not understand. Иначе мы не поймем. Okay, how's the time? We have 10 minutes more, ten I minutes. Think. Okay, let's just go a little bit further then. Now, I could start to prove to you that you're not exactly free of everything that happened in your past. Я могу, я бы мог начать доказывать, что вы не совсем свободны от того, что происходило в вашем прошлом. It's not very difficult. И это не так сложно. You see, it is also dependent on whether we bring those things under the cleansing that God has provided. Потому что это также зависит от того, приносим ли мы эти вещи Богу для очищения. Okay. In a while we'll look at Daniel. Например, посмотрим на Даниила. What Daniel did. Что сделал Даниил? And then you have to ask yourself the question, what do we need to do? И тогда нам нужно спрашивать себя, что нам необходимо. As I said, some of these things are difficult for us to understand. Потому что, как я сказал, некоторые вещи сложно понимать. And like I said, some people do not agree with what I am trying to present. И как я говорил, что некоторые люди не согласны с тем, о чем я говорю. They say, we come to Yeshua, we're cleansed, nothing more affects us. Потому что люди говорят, что мы пришли к Иешуа, мы очищены полностью, больше нас, на нас ничто не влияет. But unfortunately, in my practical experience of over 40 years, но, к сожалению, в моей практике, которая уже насчитывает более 40 лет, I've discovered that that's not always true. Я обнаружил, что это не всегда правда. Now, I don't always understand it. Я не всегда это понимаю. But I do know it exists. Но я знаю, что так есть. I believe that we can understand. Но я верю, что многое мы можем понять. That in some way things are passed on to us from our forefathers. В частности, то, что многие вещи передаются нам от наших предков. And we need to bring this all to the cross. И мы должны это принести на крест. So that we can through the cross. Чтобы через крест. Filter out what is good. Быть наполненными what is bad. Добром и очищенные от зла. The good we can keep. Чтобы мы сохранили добро. And the bad we need to deal with. И разобрались с этим злом. To stop any further influence. Чтобы прекратить всякое дальнейшее влияние. In one way this may seem unfair. В какой-то степени это может казаться несправедливым. And it is. И так и есть. But it is one of the results of sin coming into the world. Но это только из-за результата греха, который пришел в мир. Second Samuel we see that David sinned. Второе царство мы видели, как согрешил Давид. And his child died. И из-за этого умер его ребенок. In 2 Kings, when Josiah humbled himself before the Lord, he was allowed to die in peace. In 2 Kings. В четвертом царстве, когда Осия, он смирился, кажется, Осия, but those who came after him saw trouble. Он, когда смирился, ему было позволено умереть в мире, но те дети, которые были после него, они встретились с проблемами и трудностями. Galatians 6, verse 8. Галатам 6:8. For he who sows his flesh to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. Те, кто по-прежнему сеют в поле своего старого естества, угождая ему, в конце концов, пожнут разрушение, а сеющие в поле Духа пожнут от Духа вечную жизнь. There are things which God placed in creation. Есть определенные вещи, которые Бог поместил в творении. Just a second here.
we could call them creational laws. И это можно назвать законы творения. One of these is what you sow is what you reap. Один из них — это что ты посеешь, то и пожнешь. So bad, you get bad. So good, you get Если good. Мы сеем зло, то мы пожнем зло. Если мы сеем добро, пожнем добро. But sin came into the world. Но грех вошел в мир. And because the law applied to all creation, и так как закон касается всего творения, it became true also for sin and the consequences of sin. Тогда, таким образом, это стало законом также и для греха, и последствий греха. That's why if we do not undo the sowing, поэтому если мы не перестанем сеять, by bringing things under the power of the cross, принеся это под силу креста, and under the lordship of Yeshua, и под господству Иешуа, these things will continue to influence our lives. Эти вещи будут продолжать влиять на нашу жизнь. 2 Corinthians 10, verse 5. 2 Коринфянам 10:5. In so much as we refute arguments and theories and reasonings of every proud and lofty thing that sets itself against the true knowledge of God, and we lead every thought and purpose away captive into the obedience of Christ. И любое превозношение, восстающее против познания Бога, мы берем в плен всякую мысль и делаем ее послушной Мессии. It would seem that faith in Yeshua, in the Yeshua as Messiah, и это вера в Иешуа Мессии, does not always automatically release a person from the effects of generational curses. Не всегда автоматически освобождает человека от проклятий поколений. Okay. When we look at the scriptures for an answer to this problem, когда мы смотрим в Писании в свете и рассматриваем эти проблемы, we can see several instances where people confessed and repented from sins of their ancestry. Мы видим, как люди каялись и отрекались от грехов своих предков. And I'm going to stop here and we'll continue tomorrow. Здесь мы остановимся и продолжим завтра.